Лист. Ви-а-ба. Кажется, пятички вообще были не нужны, наверное. Как и наушники. А? Ребята, всем привет! Мы сейчас на шоу «Без слов». Сегодня у нас в гостях глухие ребята. Это у нас справа Сергей, слева Таня Кожевникова. В принципе, это ее друг, сопутник, переводчик, может быть, где-то даже и брат. Сегодня будем играть в ту же самую игру, в которую играли в предыдущих выпусках. Таня, я буду показывать слова, Сергею буду говорить. В принципе, я думаю, все будет интересно, поэтому поехали. Еще раз объясняю правила для тех, кто не знает. У меня есть слова, которые я буду ребятам говорить, либо показывать. Они должны будут их угадать по объяснению с помощью губ. В этом заключается интерес этого шоу. И самое интересное, мы сегодня проверим, насколько профессионалы, которые у нас не говорят, могут правильно показать это на губах. Также у нас есть небольшое наказание. Если человек, который объясняет, не может объяснить, я ему даю вот такую маршмелку, и ему становится сложнее объяснить слово, которое я ему укажу. Итак, ребят, кто будет первый? Кто будет первый, говорит? Давай. Давай. Ура! Это получается, кто у нас первый? Таня. Ребята, смотрите, сейчас будет первый раунд, и прежде чем он начнется, хочу сказать, что у Сергея отключен наушник его, поэтому мы наушники, в принципе, никому не вешаем, ни Сергею, ни Тане. И да, ребят, я тут кое-чему научился. Меня. Ура! Это называется «Меня зовут Пашка». Наушники Тане не будут давать, сами понимаете почему. Серега, готовься. И чуть не забыл про главное правило. На ответы каждого из участников у нас есть 3 минуты. Показываю Тане первое слово. До лучука. Ты нам проговаривай, ей показывай. К. Ко. Лу. Полное слово. Колючка. Почти еще одна буква. А, колючка. Да, ура, ура, ура. Да. Следующее слово. Паровозы. Да. Второе слово. Ура. Мы отгадали. Следующее слово. Не забывай говорить тоже. Показывать. Листвина. Лис. Лист. Ви-а-ба. В. Листве. Лист. Все, следующее слово. Выигрыш. Нет. Выигрыш. Последнее, что я понял. Давай еще. У нас таймер подошел к концу, но давайте мы еще одно слово последнее сделаем. Давай, Серега, последнее слово. А? Давай. Три. Электро. Чинит он делает, ну. Электро. О! Ура! Наконец-то. Все. Первый раунд закончился. Серега угадал у нас 3 слова. Сейчас мы переходим к раунду номер 2. Сергей будет говорить, а Таня будет угадывать эти слова. Она будет их параллельно писать на листке и показывать вам в свою камеру. И также показывать жестами для своей аудитории. Итак, мы готовы начинать. Я начинаю, включаю свой таймер и говорю Сергею первое слово. Кальмар. Ну, пиши. Нет. Да? Какое? Правильно? Она отгадала, да? Нет. Что там было? Калмер. Она угадала или нет? Да, правильно. Слово угадано. Переходим к следующему слову. Да, есть. Засчитано. Коттедж. Я уже возьму маршмелку, может быть, Сергею пригодится она. Тоже 2 маршмелки я взял случайно. Одну съем сам. Да? Ну угадала? Да. Правильно. Муравьед. Это ты, муравей. Хорошо. Мне кажется, пятички вообще были не нужны, наверное. Как и наушники.
Нет. Да. Я даже не до конца сказал. Ну, все, муравей. Муравьед был. Скажи, был муравьед, но мы идем дальше. Держи. Следующий. Замысел. Попробуй как-нибудь. Нет. Она сказала самца. Она уже мое считывает просто. Я когда говорю, она все уже меня. Замысел. Нет, не запись, не запись. Только мы мало вариантов слышим, которые проходят через Сергея. Она угадала, да? Ну, почти, да, правильно, хорошо. Крыло. А ты хитрых смотришь. Не, какой шок. Он не сказал шок. Нет, да, нет. Первое. Не крыса. Сергей, объясни, как хочешь, объясняй вообще, как О. хочешь. Все, да? Да. Рыба. Покажи в камеру. Разрывная! На этом шоу наше заканчивается. Мы постараемся его смонтировать как можно интереснее, доступнее для всей аудитории. Да, это было непросто, но в принципе шоу у нас получится. Вот, такое вот короткое шоу. Надеюсь, вам понравилось, хоть это было не так просто. Да. Глухих хорошо читать по губам, а некоторые нехорошо. Так, а кто у нас на самом деле выиграл? Ты больше отгадал слов или Таня? Одна у меня только. Ошибка. Все отлично, победила Таня. То, ребят, всем спасибо, что пришли. Пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.